Владимир Зеленский тут анонсировал очередной план контрнаступления ВСУ, который включает в себя разрушение Крымского моста и других объектов на территории России. В ответ на такие террористические действия ВСУ наши войска наносят удары возмездия исключительно по энергетическим и военным объектам Украины. Массованные терористичні атаки по Украине – это великий успех российской армии. На самом деле, это единственное, чем в своих эфирах могут похвалиться российские пропагандисты. Они очень радуют тому, еще нашу энергетику, цивильную инфраструктуру и называются ударами видплаты. По словам президента, Россия была вынуждена отвечать на украинские удары по российским НПЗ в Киеве. Видимо, думали, что в эту игру можно играть одному. Оказалось, что нет. Президент при этом отметил, что зимой по гуманитарным соображениям Россия не атаковала инфраструктурные объекты, чтобы не оставить без энергоснабжения больницы и школы, но киевский режим доброй воли России не заметил или не захотел замечать под давлением своих заокеанских друзей, поэтому удары будут продолжаться. К сожалению, мы наблюдали серию ударов по нашим энергообъектам в последнее время и вынуждены были отвечать. Я хочу подчеркнуть, мы даже исходя из гуманитарных соображений, Зимой не, не носили ніяких ударів, імі в виду, що не хотіли оставить без социальные учреждения, больницы і так далі. От як у цієї ботоксної морди язик повертається говорити про добру волю росіян минулої зими, ви чомусь про лікарні, садочки і інші соціальні учреждення чомусь не думали, бо вам насправді завжди начхати на українців. Ось Мардан про це постійно прямо говорит. Смотрите, как русские уничтожают соответственно гражданскую инфраструктуру. Что мы будем кушать, как мы будем греться ночью теперь? Может быть в этом причина, я не знаю. Но тут ведь как до зимы же еще надо дожить. А судя по той скорости, с которой вот выключаются электростанции, подстанции, газовые хранилища, я думаю, что к наступлению нового отопительного сезона а, отопить придется кизиком. И это не метафора. И это не метафора у нас у добрых русских людей есть один практический вопрос а насколько наши вооруженные силы далеки вот от того рубежа за которым на украине должен наступить блэкаут? придется выключить для начала ну что ну одесскую атомную электростанцию она же южноукраинская а почему собственно и нет? А почему, собственно, нет? Хотя нет, почему? Одесса слишком близко. А Хмельницкий или Ровно? Можем голосование, голосування объявить, по, какой, по, по какому енергоузлу какой атомной электростанции на Украине имеет смысл нанести удар, если, в общем, определенное отрезвление в мозгах Зеленского и его генералов не произойдет. Такі терористичні удари і справді можуть продовжуватися. Бо, як пише Вашингтон Пост, зараз окупанти перейшли до нової тактики. На відміну від минулої зими, росіяни почали знищувати не лише електророзподільну мережу, а й саму генеральну. Цю електроенергії і в цьому небезпека не лише тому, що світла не буде. Ударами по ГЭС вони может, нас снова затопить. Дальше а, что будет? А, точно, я думаю, будем делать схему ту же самое, что и в Харькове, потому что Ки Киев и Харьков ⁇ это важнейшие узлы производства вооружений, а, ремонта вооружений, складирования, есть, логистические узлы. А, по Харькову как было? Мы уничтожали ТЭЦ, уничтожали подстанции, таким образом не позволяли перебрасывать в этот район а, энергию с других, в первую очередь, атомных энергоблоков. То есть я так понимаю, постепенно выбивая ТЭЦ, ГЭС, и там еще... В Ижгороде будут две ГЭС, одна Киевское водохранилище держит, это вот Киевская ГЭС, И вторая, там буквально рядышком, она в паре километров, Киевская гидроаккумулирующая электростанция. Вот они вместе, я так понимаю, в ближайшее время, скорее всего, будут атакованы. Потому что уничтожение вот этих двух еще электростанций позволит полностью. Там еще есть Надарница ТЭЦ. Її нужна буде вибити. і в цілому всю енергетичний узіл Києва в основному буде погашен. Далі вибиваються подстанції Отровенський, Хмельницький АЕС. Все, і те ситуація Харкова повториться і для Києва. Ось бачите, вони в прямому ефірі розповідають, які об'єкти атакують та будуть атакувати. А потім в тому ж ефірі кажуть, що це ми на тих ТЕС просто шини підпалили. А ні. Украрейх сообщают о том, что она уничтожена полностью и, значит, восстановлению не подлежит или, в общем, непонятно, когда подлежит. Ну, в общем, то, что называется, воют. Я уже много раз говорил и повторю еще раз, что в условиях войны военная хитрость, военную хитрость никто не отменял. И каждый раз, когда мы что-то поражаем, и они воют, что мы это все разнесли в куски, у них же две крайности. Первое, что они все сбили, и второе, что мы разнесли все в щепки. Правда, всегда где-то посередине. Я уже говорил, и я знаю это не понаслышке, что вам на многих таких объектах в Украине уже заготовлены горы использованных покрышек, которые они в случае чего поджигают, и горит все очень убедительно. И, ну, как бы ощущение, что все караула. Об... А знаєте, ще яку брехню вливають у вуха путіністам. Мовляв, удари кинжалами, цирконами та будь-якими іншими ракетами взагалі не несуть ніякої шкоди цивільним. І українці від них навіть не ховаються. Удари завжди досягають своєї цілі. І якщо брати в цілому відео з українського сегмента, де звичайні громадяни знімають э, моменти прильотів наших гірані, наших э, кинжалів і всього остального, да то можна э, сміло бачити, что люди идут смело по улице, да, что люди не боятся, что люди там не прижимают головы, не жмутся а, к, сти к стене, да, что говорит о том, как раз, что а, простые граждане Украины четко знают, что а, наши удары наносятся туда, куда надо, и а, простые граждане не пострадают. Да? Наши, скажем, удары носят высокоточный характер. Нет фактов гибели гражданского населения либо отдельных мирных граждан. Таким образом, мы решаем чисто военно-прикладную задачу. Что касается ударов, это в самом деле хирургическая работа, хирургически точная, хирургически сложная. В самом деле мы анализировали, да, пытались обсуждать перед программой, но нет ни одного сообщения о потерях среди мирного гражданского населения. То есть точечно уничтожаются инфраструктурные объекты, которые враг по прошествии... Двох лет війни ми можемо говорити вже об этом. Ми должны врага винудити. Ми його мирные при этом не погибают. Мирные не погибают? Моніторингова місія ООН з прав людини підтвердила, що лише в березні цього року вами було вбито або поранено щонайменше 600 мирних громадян. а это на 20% больше, чем в феврале 2024 року, И все это через российские бомбардування. На самом деле, таких ударов проста: деморализовать наше суспільство и схилити нас до капитуляции. Это и возмездие, как это говорит наш, э, наше Министерство обороны, что это и стремление показать, э, что мы реально можем, если беремся по-настоящему, вот раньше не били, а вот сейчас ударили и, возможно, мы это сделали, потому что вот эти варварские атаки и на Белгород, и э, теракт в центре Москвы. Все это может подталкивать к таким решениям. Но у меня, мне кажется, что ответ все-таки не там. Ага. А ответ в том, что меняется понимание того, как правильно выиграть эту драку угу. эту большую, серьезную, если хотите, сакральную драку, в которой сегодня Хочу. втянуты все весь мир вот та стратегия и тактика которая сегодня выбирается и усиливается угу. но ну, если хотите сейчас я предложу термин он, он может быть неудачен будет это тактика такой тотальной сдачи противник должен сдаться мне кажется что эти решения они направлены на то чтобы вот этот как в целом единица экономическая финансовая политическая военная он должен прийти в такое состояние, когда потеряет способность к сопротивлению. И это сбережет в том числе жизни тех ребят, которые находятся сейчас на поле боя. Мне а. кажется, это главное в данной и стратегии. И, и поэтому нужно сделать все, чтобы эта машина перестала функционировать. Украины. Год назад она была на пике получения военной помощи Запада. Это касалось средств ПВО. Это касалось средств радиоэлектронной борьбы. Это касалось большого количества вещей, которые затрудняли эффективное поражение тех самых объектов, которые мы видим сейчас. Запад в этом плане, кстати, точно так же нам помогает. Это именно западная пресса ведь говорит о том, что количество, например, ракет для, условно, Патриот, которые есть у Украины, настолько осталось минимальным. А что... вы не верите. Тут, смотрите, я, нет. я, может быть, тоже не верю. Она но... вся заряжена под то, чтобы раскручивать этот конгресс вот. на выделение денег. Ну вот, вот это сейчас еще один момент. Но с другой стороны, абсолютно очевидно, что если бы действительно Украина уж э, э, просто разламывалась и трещала от количества этих Патриот, наверное, то, что мы сейчас наблюдаем, мы бы не увидели. Ну, по крайней мере, не, не в том объеме. Ну и третий момент очень важный такой дипломатическо-идеологический. Вот, собственно, Артем Ильич, опять Я вам ждал, спасибо, что, вы, с него начнете, если что честно. вы сказали про Конгресс. Да. Смотрите, наверное, лучшего момента для масштабного уничтожения критической инфраструктуры для Украины не найти. Вы правы абсолютно, Артем Григорьевич, у меня тоже, ну, как у человека эмоционального, постоянно возникает вопрос, почему мы делаем в ответ? Зачем нам нужно ждать обстрелов Белгорода? Зачем нам нужно ждать атаки на наши НПЗ? Зачем нам нужно ждать терактов, чтобы делать что-то в ответ? Так. И здесь, ну, простое объяснение, к сожалению, хотя... Очень интересно, кстати, как вы справляетесь словами, с этими эмоциями. Оно называется «большая политика». К сожалению, э, та стратегия, которая, собственно, выбрана нашей страной, опять же, не знаю, к сожалению или к счастью, она позволяет вот то, что мы делаем планомерно на Украине делать не просто с минимальными, уж простите за это слово, достаточно циничными, но тем не менее имиджевыми издержками перед нашими настоящими партнерами, перед ага. теми, кто понимает, какие у нас цели. И в этом смысле вот такой полномасштабный ответ никогда не вызовет вопросов у Китая, у Индии, у других стран условно нейтральных. Именно поэтому, когда я говорил про структуру момента, то, что мы сейчас наблюдаем, идеальный вариант. Эмоционально я бы очень хотел, чтобы все было вынесено, конечно, там в первые месяцы средств специальной военной операции. Но то, что сказал не Бензе, про капитуляцию Ой. Киева, на мой взгляд, говорит о том, что то, что мы наблюдаем, э, в скором времени мы увидим еще раз. Насправді, ось такими розмовами про помсту чи відплату за якісь дії Сил оборони України Кремль намагається вдати себе не агресора, а жертву. Апелює до справедливості та намагається сформувати негативне ставлення до України у цих самих країн глобального півдня. Та варто розуміти, що кожен акт чи кампанія терору Росії сплановані заздалегідь і ніколи не є імпульсивною реакцією на якісь наші дії. Бо саме Росія почала війну проти України, і російські атаки триватимуть незалежно від того, чи атакуватимуть сили оборони України об'єкти на території РФ чи ні. Виправдання ворог собі завжди знайде. Ми несемо мир, сезідання в, відрізування, в відрізування від режиму Зеленського. Ну, который сьогодні опять виступив з терористичними призивами і обещаниями ударить по кримському мосту, в чистом виде, это, конечно, міжнародний терорізм. Бо Кримський міст це законна воєнна ціль, крім цієї конструкції, законними воєнними цілями є й інші об'єкти на тимчасово окупованому півострові, зокрема аеродроми, з яких злітають літаки, якими бомблять Україну. І я вже мовчу, що вони розташовані на нашій території. Щодо російських ударів, то рашистам так і не вдається зламати волю українського народу. Ми не здаємося і не здамося. Тож тепер такими атаками вони вирішили, хоча б схилити нас до переговорів. Але якщо переговори і будуть, то тільки на умовах України. Наші дипломати і президент зараз активно цим займаються. І Кремлю це ой як не подобається. А з датами. Мирного швейцарского срамета на Украину, который они там собирают, так сказать, в Швейцарии в начале июня. Но меня что удивляет? Вот. Там написано так: значит. Выступил, значит, я специально выписал: глава МИД Швейцарии. Ни один мирный процесс не может быть возможен без России. Какого вы там собираетесь? Ну, это, понимаете. Это вот что с трансами, что с этими министерствами иностранных дел западных, у них примерно вот так все. Невозможно. А мы соберемся и будем обсуждать мирные процессы без... Ну, поразительно просто, поразительно. Там из странности Швейцария, как нейтральное государство, предлагает свои услуги Москве и Украине для переговоров, при этом забывая, что Швейцария более не является нейтральной страной, ввиду того, что санкции она ввела против Абсолютно. России. Ну, насколько я понимаю, план их примерно следующий использовать эту швейцарскую конференцию для того, чтобы вот двинуть Россию ультиматум. Они Западом разработали ее. Теперь говорят, давайте мы страна глобального Юга подключим вместе все России такой ультиматум. А может быть, этот ультиматум очень понадобится а просто для остановки боевых действий, если к этому времени к середине июня будет, может быть, более серьезное наступление армии России, как очень многие. Прогнозируют и у нас и у них самое главное. Вот такое подключить страны этого глобального Юга а, а, и от имени всех а, ультиматов. мы, конечно, а, против всего этого и говорим нет, мы на это не пойдем. Как вы знаете, у нас вот возникла тема Астанбульских договоренностей. Там в чем ее суть главная астамбульские договоренности? Происходит демилитаризация Украины, то есть для украинской армии вводятся лимиты вооружений. То есть вот это то, что им поставили все, да, 80% уберите прочь из а, Украины. А, а о чем не договорились в тамгольских а, соглашениях, так это в том, что значит, а, мы говорим, что эти а, а, значит, гарантии безопасности Украины работают, если Украина выведет все это вооружение. А... Киев говорит, нет, давайте они будут работать, даже если мы не выведем это вооружение. Мы говорим, нет, нет, не. если вы не вывели, то мы никаких уже гарантий вам не даем. Вот насчет этого, тогда не договорились, сейчас ä, мы предложили свою вот эту повестку. Как Там, согласно официальной версии официальной Москвы, Украина парафировала договоренности. Це Путин снова захотів стамбульских домовленостей, бо ему очень потребна пауза, поэтому их так активно и просувають российские медиа и даже Лукашенко. Еще одно важное заявление, которое сделал Путин по итогам встречи с президентом Беларуси и Лукашенко, касалось мирных переговоров с Киевом. Если коротко, то никаких бредовых формул Зеленского в Швейцарии, куда Запад как бы зазывает Москву, Россия обсуждать, конечно, не станет. Единственный формат, который возможен, это возобновление Стамбульского договора с Киевом. Правда, этот формат, как сказал Путин, Украина два года назад выбросила в помойку. Тогда Москва отвела войска от Киева, чтобы закрепить договоренности ключевым пунктом. Тогда был нейтральный и внеблоковый статус с Украиной. Путин еще раз сказал, что к конструктивному диалогу Россия готова по-прежнему, но не позволит Окремо встречі глава Білорусі Лукашенко тоже наповнив, як стамбульські переговори зарвав Борис Джонсон. Насправді, не Джонсон їх зірвав. На російсько-українських переговорах у Білорусі та в Туреччині у лютому березні 22-го року не було досягнуто прийнятного для сторін результату. Москва схиляла Київ до капітуляції. Сили оборони, які зупинили окупантів та гвалтівників під Києвом. Позбавили українських дипломатів від необхідності піддаватися російському диктату, а жахливі знахідки у Бучі та в інших визволених містах продемонстрували, що трапляється там, де зупиняються бойові дії і починається російська окупація. Зараз Кремль не відмовився від своїх планів і хоче виконання його лише умов. Це не переговорна позиція, це ультиматум. А лягати під Путіна ми не будемо. Наші вимоги прості і давно усім відомі. Ще раз відновлення територіальної цілісності, повага до статуту ООН, відшкодування усіх збитків, завданих війною, покарання кожного воєнного злочинця і гарантій, що це не повториться. Зеленський получається окончательно збрідл і пусть катиться в чорту з переговорами на таких і***х условиях. Президент говорить одно на телевідення. Говорять совершенно другое. І подивіться, хто приперся до студії з Розказуйте. Что ждет Украину, судя по кадрам, которые оттуда приходят, судя по бесконечным заявлениям того же Зеленского, ну просто бездна, и вот она уже разверзлась. Я расскажу то, чего не показывают в новостях, то, что невозможно увидеть и прочитать. Это настроение на Украине. Причем настроение меняется в первую очередь у элиты, потому что у элиты больше данных. Но население тоже, тоже меняет свое настроение. Слушайте, там 10 лет идет война. 10 лет. У нас СВО идет 2 года. Это я в войне 2014 года. Но на Украине это 10 лет. 10 лет чудовищная усталость, чудовищное выгорание. И сейчас меняется настроение. Люди, это показывает соцопрос. Это очень интересный соцопрос, был вот последний соцопрос. Опять Украина начинает делиться компания «Рейтинг». Там очень интересные данные. Опять Украина начинает делиться на, на восток, на запад. Восток еще не смотрит в сторону России, но уже не смотрит в сторону Зеленского. Поддержка Зеленского падает. Стоп, стоп, стоп. Мы не почулися. Восток еще не смотрит в сторону России. Так вы же эту войну начали еще в 2014 году под приводом «Восток хочет быть с Россией». Ладно, что дальше? страну накрывает безысходность. Ужасная ситуация сейчас, нет просвета в будущем, но концовка еще не менее ужасна, если прекратится война. И в связи с этим очень важно сейчас, раньше это было рано, а сейчас как раз вовремя, уже начинать обращаться к населению Украины. Эти 10 лет населения зомбировали. Причем, причем, смотрите, если бы тогда 10 лет тому назад провели референдум не только в Крыму. Я уверен, что даже во Львове бы проголосовали за Россию. Потому что телевизор всегда проигрывает холодильнику. Большинство населения мыслят самыми простыми категориями. Самое страшное, что мы из этого исходили, начиная спецоперацию, надеялись, что мы зайдем, а они там с цветами. Да, здесь... Простите, мы зашли, а они не с цветами. А вы нам теперь опять. Про Львов и про противоречия. А надо нас работать, кто -то а вы ждет ждете, в так, Вы показываете Львов. только, как ракеты летят в сторону России, Украины и, и бьют по энергоресурсу. Надо обращаться к населению. Очень многие вас слушают, Оля. Надо вас обращаться, слушают. я никоим образом с этим тезисом не спорю. Я лишь рассуждаю на тему того, что надо отказаться от идеи, что нас кто-то ждет в городе Львов, что мы зайдем у нас встретиться с цветами. Мы на эти грабли уже наступили. И так. Ударила нас по лбу, что второй раз уже не бы. Хм. А что ж случилось. Чому це зливному бачку так не сподобались українські граблі? Можливо, мало отримали. А от квіти, до речі, в нас були і гіацинти, і тюльпани, і гвоздики зустрічали ухів, саме ними. Але колаборант і зрадник Царьов цього чомусь не нагадав. Натомість своє експертне мнення таки видав. ...правильно делали и неправильно работали. Как надо правильно делать и работать? Послушайте, война мало чем отличается от избирательной кампании. За моими плечами десяток из выигранных избирательных кампаний. Надо обращаться к населению, надо обращаться к солдатам, надо менять точку зрения, потому что вы можете сам, вам может быть удивительно, но холодильник всегда побеждает телевизор. Люди должны понимать о том, что присоединившись к Российской Федерации будет выгоднее жить, спокойней, сытнее, обеспеченней. И это надо говорить. Десять лет им говорили совершенно другое. Если мы будем это говорить, сопротивление на фронте будет гораздо меньше. Мы должны транслировать туда о том, что на Украину не только негативные новости, но и положительные, о том, что это наши соотечественники, о том, что мы идем их освобождать, как говорит наш президент, а не... Полное что ощущение, другое. что мы откатываемся к началу спецоперации и начинаем с теми же тезисами обращаться к жителям Украины. Но там мы нет не... друзей у России. Там все, там закончились друзья для России. А что и тогда не тогда надо делать, питать воля? иллюзии. Мы освобождаем население, которое дружеским образом относится к России. Значит, фитерам. оно там есть? Отодвигаем НАТО от российской оно, значит, границы. Есть или нет, Оля? НАТО от российской Оля, границы. Вы только что сами себе противоречите. Так. Зловный бачок и правда противоречит себе несколько раз. Ну, по-перше, она прямо каже, что в них нет друзей в Украине. Но они идут освобождать тех, кто дружеским образом относится к России. Тобто їх тут ніхто не чекає, але вони про всяк випадок прийшли. По-друге, вона заявляє: ми атадвігаємо граніці НАТО, але чомусь виходить то все навпаки. Бо захоплюючи українські території, ви тільки наближаєтеся до країн НАТО, а вони до вас. Ми довжні заворо... -за завоювати серця і уми. А для цього совершенно інша пов'язка має бути, Зовсім інші тезиси. і з цим треба працювати. Потому что президент говорит одно, на телевидении говорят совершенно другое. То есть они нам а мы вас любим. А вы думаете, можно победить только огнем? Я думаю, что Это... надо освобождать города, а потом показывать, как выглядят Нет, освобожденные не города. Это... Вот посмотрите на Мариуполь, а потом посмотрите на ту украинскую дыру, в которой вы оказались. Это, Это гораздо более эффективный метод, чем Это... кому-то там сейчас, по прошествии 10 лет. войны рассказывать про любов людям, которые нас ненавидять. А ви покажіть, покажіть освобожони города. Бахмут, Авдіївку, Мар'їнку. Саме за це ми вас і ненавидимо. Що ж стосується Маріуполя, то там ситуація не краща. Ви хочете хвастатися будинками, які будуєте в прямому сенсі на кістках українців. то покажите, какие же они на самом Трещины по стенам кошмарные, у кого меньше, у кого больше. По Правда, в квартирах? Да. Ну, Сейчас увидите. Серьезно? Серьезно. Первая ну, вот, у нас с, с Она не открывается вообще. Как не открывается? Вот Дальше это все. Дальше она не идет, это все. Что-то вздулось. Вот проблема всего дома. Какая? Двери. Двери. Ни одни двери не закрываются. Все, она не входит никуда, она не закрывается. Да, здесь прям она очень сильно... Конкретно зроблено не так. Здесь теж далі дверь не відкриваються. Осана, она, тут і пол, есть тобто она... Тобто Наверное, пол. Она не йде. Ну Так, чуть не Сейчас покажу дальше далі інших квартирах тріщини. Ви увидите. саме так. Вони дбають про нові регіони, але про це на роз тебе чомусь не розповідають. Бо ж насправді звільнені від умістів землі занедбані, а їхні жителі тонуть у фекаліях. Бо все, що може гарантувати Путін, це життя в л... сказать, Ты Нашу беду. Какую беду? Подвал. Вот канализация. Как? И у вас канализация прорвалась. Да вы чего? Это вообще это, это кошмар какой-то. Освобожденный Мариуполь живет так, как не живет на Украине никто. Это лучшая и иллюстрация, и визуальное проявление нашей любви в отношении Украины и некогда украинского населения. А вот эти все слова, бла-бла-бла, как если бы мы уже этот этап прошли. Ольга... Но мое ощущение... То, что Мариуполь строится, то, что строится железная дорога, то, что строятся дороги, это супер. Но слова тоже нужны, и чувства, и эмоции. Ольга, вы как женщина должны это знать. Я про эмоции что-то знаю, но еще раз, просто даже не хотела бы переводить в шутливую плоскость наш разговор про войну. Ситуация так далеко зашла, нам так тяжело всей нашей стране, так много жертв, так много страданий, что нет совсем никакого желания говорить про любовь. Хочется делать дело, собраться, напрячься и победить. А про любовь если будет к кому обращаться потом, мы, наверное, скажем. Но главное нам самим сейчас победить. Мы сейчас уже за русский народ воюем. При всем уважении к Украине. И пока Скабеева своим языком воюет за русский народ, и коллеги по подлизыванию Путину раптово заявили про совсем інші цели спецоперации. Секунду, Борис Борисович, вот пусть вы сказали, не стоп, стоп вы, сказ... стоп, стоп, вы говорите. Что такое победа? Студии. Что такое победа? В двух словах. Победа в очень Членского просто. В чем победа? Это избавление я Украины можно, от нацистского режима и гарантии безопасности, безопасности для Российской Абсолютно Федерации. Правильно. Это и есть победа. А Вам история. об этом говорят. Взять, айди, Вы... Наша главная задача ⁇ обеспечить сохранение России, создать условия для ее развития поступательного, для ее укрепления. Нам, нам нужно только одно. Безопасность Российской Федерации. Нами ніхто не дає і не гарантує до сих пор. О гарантії бізопасності як цікаво. Насправді мова про безпеку Росії пішла ще з того часу, коли на Ерефію вперше почали залітати невідомі добрі безпілотники. Тепер це явище системне. А пропагандистам чомусь не подобається, як воно горить. Росія оказалась в лавушки. Из которой нужно выкарабкиваться. Понятно, что какая-то полноценная, полномасштабная победа вряд ли возможна, вряд ли достижима. Да, у нас много проблем, да, ситуация становится хуже. Я лично считаю, что мы в тупик идем, в полный, да, вот в полный тупик идем. Тупик уже давно пришел до вас. И далее вам будет еще гирше.